раз ее повторяет, эту пословицу, несмотря ни на что, она, значит, содержит какой-то смысл. Действительно, смысл есть. Но этот смысл уже утрачен как 300 лет назад. Но фраза выразительная, ее используют. А чем содержательна эта фраза? У нас 340 лет со времен Дмитрия Донского печатали такие деньги, монетки, размером с ноготок, серебряные. Они назывались копейка, полушка. Это такие чешуйки серебряные. Очень дорого стоили. Вот пойдешь на рынок, на 1 копейку, ты купишь столько провизии, что семья из 8 человек целую неделю может есть. Дорогая цена этих полушек, копеек. Но хранить как их? Вот 1 полушка, это сейчас, если на рынок, вот на 8 человек сколько нужно денег? 1500, наверное, да? Больше. Больше. Сейчас по нашим ценам. Да. Вот. А как хранить такую вот мелюзгу? Упадет снег, не найдешь, а в грязь. И люди придумали носить во рту, за щекой. Говорить можно, но только свистнешь, со свистом все это вытекает, выбегает, роняется. А такое пословица пошла. Да, поэтому, когда жена шла на рынок или муж шел на рынок, жена или муж говорили, не свисти, денег не будет. А почему? Потому что, ну вы знаете, что такое рынок, да? Да. Сегодня картошка рубль, а завтра 3 рубля. Ты как только ты услышишь, что ты присвистываешь невольно. И вот это самая опасная вещь, вот присвистнуть. Деньги вылетают. Вот отсюда пословица пошла и закрепилась. Но в 1718 году Петр I заменил эту монетную систему. Перестали печатать эти полушки, стали печатать из меди вот такие медики, уже во рту не помещается, потом крупные эти монеты, и потом бумажные деньги, потом деньги у нас стали электронные, на карточке, а вообще сейчас вообще у нас нету денег, только в телефоне. Но пословица закрепилась. Вот отсюда эта пословица. Другая пословица, Свистунов на мороз, я так и не выяснил, почему так говорят. Но в интернете есть такой ответ этой пословицы. Вот так говорят, не это Свистунов на мороз. Те, которые сами не умеют свистеть. Их надо послать в гадюшник, чтобы научились хорошо шипеть. То есть это как бы, ну вот такое шутливое объяснение. На самом деле я не знаю. Непонятно. А? Непонятно чего. Не свисти, нет, Свистунов на мороз. Нет, ну я имею в виду, ну шепелявят они там, ну чего. Не все сразу-то учатся свистеть, Ну, да. обязательно все шепелявят. Так вот, надо этому учиться. И даже шепелявить, и свистеть надо Ну, учиться. учиться. Ну надо учиться, надо кому-то показывать, как свистеть. Я вот бы научилась. Мне нравится свистеть в деревне, как свистнуть. Интересно, что первая грампластинка, которая была записана, одна из первых Эдисона, это пластинка, которая записала художественный свист. Был записан художественный свист знаменитой английской артистки Алисы Шоу. Я хочу сказать, я вот по радио старой песни, там вот раньше вел это, там вот какой-то певец, но он так хорошо свистел под музыку, Да. просто ну, такой свист у него, ну тоже такой вот художественный свист, Так вот он это- хорошо свистел, Ну, еще бы. мелодию. Алиса Шоу, значит, англичанка, но у нее умерли родители, осталось 4 сестренки. Как содержать? И она выходила на улицу Лондона и свистела, и так зарабатывала. Но она так-то свистела, что ее стали приглашать в салоны королевские, дворянские, и, в общем, лучшие сцены Европы и Америки приглашали ее слушать художественные артисты. Причем она свистела не просто такие там народные или эстрадные песенки, а и классику. И когда ее записали на пластинку, потому что очень эффектно, потому что художественный свист – это чистый звук. Это поразило всех, пластинки разлетелись по миру, их услышали 2 человека. Рокфеллер Джон-младший и Генри Форд. Ну, Рокфеллер, знаете, да, банкиры там, нефтью торговали, а Генри Форд – этот, который машины
конвейерное производство. Это первые миллиардеры на Земле. А они обожали художественно свистеть. Ну а что тут подумаешь, ну и хорошо. Вот. Потом деньги просвистели. Ничего не просвистели. Не, я просто говорю. Так вот, Или насвистели. то есть пословица не актуальна. Наоборот, можно с помощью свиста насвистить миллиарды. Ну да, я говорю, насвистели себе. Так вот, Алиса Шоу была миллионершей, хотя свистела всю жизнь. Ходила в бриллиантах и задыхалась в мехах. У нас на Руси была такая же певица, Виктория Ковецкая, оперная передачная певица, она тоже свистела и тоже обожала меха, бриллианты. В советские годы самая знаменитая артистка художественного свиста была Таис Сава. Что-то не слышал. Вот. Это в каких годах? 60-е? Но в 40-е годы 40-е. выпущена была пластинка «Танго соловья». 40-е. «Танго соловья», вот это ее. Из мужиков Ефим Нейт. Вот, он 40 лет работал в Москонцерте и монополизировал все партии художественного свиста Мосфильма и киностудии Горько. Вот эти знаменитые партии свиста, которые звучат, ну, например... Озвучивал? Да. Свистел партию свиста художественного. Ну, я говорю, фильмы озвучивал. Фильмы, да. Ну, вот, например, «Не кочегары мы, не плотники». И он там свистел, да? Это вот его. Ну, хорошие, приятные вот эти свисты. Да. Вот. Так что свистите и разбогатейте, станьте миллионными А вы миллионерами. нам подскажите. А я вот тоже посвищем. свищу, но смотрите, пенсия у меня только растет, каждый год превращается, прирастает. Я уже съездил в Таиланд, Египет, в Эмираты. Да мы все там побывали. Вот так, вот так. Так что свист не мешает. Ну, сейчас я вам покажу одну песенку. Значит, это знаменитый романс 60-х годов Вениамин Баснер из фильма «Дни Турбиных». «Белые акации, грозди душистые». Если знаете слова, можете тихонько подпевать. Пожалуйста, маэстро. Женя. Но она должна быть на меня, мне нужен модуль. Она на вас включена. Я в центре, да.
я одну песенку покажу. Это знаменитая песня «Купите фиалки». Она перед военными годами была написана, долгое время считали, что она народная, но на самом деле все песни имеют автора. Автор итальянский композитор Вьетти. Она написана в стиле неаполитанской песни. Это шедевр, который возник в начале 19 века. Итак, «Купите фиалки». А микрофон не работает. Слышно. Ну и так хорошо. Темная ночь, соловей наши. Микрофон. Ой, да вы и так хорошо свистите. Даже вам микрофон. Давайте так, без него. А я Так записываю. живем, слышно. Поднимайтесь.
исполнитель считается Марк Бернес, хотя чуть раньше и Утесов ее своровал. «Темная ночь». «Темная ночь», да. Вот. Она настолько потрясающей мелодией и текстом была написана за 15 минут композитором. И тут же вызвали поэта, и он сочинил этот текст. Интересно, что эта песня была всемирно известна, и в Америке известна. И когда один певец приехал в Америку, президент Коммунистической партии Америки, когда его спросили, что вам спеть, он говорит, «Темную ночь». То есть даже в Америке она была известна. И надо сказать, что это пример редкостного, единственного такого сотрудничества России со Штатами. Вот. А наш великий мыслитель Николай Федорович Федоров, автор «Философии общего дела», где он разработал проект борьбы со смертью вплоть до воскрешения, вообще написал, что всеобщее воскрешение начнется с примирения России с двумя Британиями. Сейчас, глядя на текущую ситуацию, это кажется настолько невероятным. Но вот этот пример сотрудничества Советского Союза с Соединенными Штатами как бы оставляет некую надежду и является пророчеством Федорова. Ну вот на этом я и заканчиваю свое выступление.